Новая услуга позволит держателям абхазских банковских карт АПРА выполнять переводы на карту любого российского банка. Проект будет внедрен к концу 2023 года. На первоначальном этапе держатели карты АПРА смогут проводить эту операцию при помощи банкомата. Онлайн-взаимодействие автоматизированной банковской системы коммерческих банков с процессинговым центром Банка Абхазии. Именно этот функционал позволит коммерческим банкам получать в онлайне, точнее клиентам банков получать в онлайне движения по своим счетам, остатки. На втором этапе банки разработают свои приложения, с помощью которых также с карты можно будет переводить деньги на любую карту российского банка. Естественно, сейчас напрямую в Банк Абхазии люди не обращаются, но мы от коллег из коммерческих банков слышали разговоры, было бы хорошо внедрить переводы не только с карт МИР на АПРУ, что уже давно реализовано, а и в обратном направлении с карт АПРА на карту МИР. Мы знаем, что на территории Республики Абхазия у большинства граждан Республики Абхазии есть карты международных платежных систем МИР, вне зависимости от банка Тинькофф, Сбер, Альфа. Не имеет значения. И поэтому самим гражданам Республики Абхазия такой функционал, он тоже интересен. Зарплату получаем на АПРУ, но для того, чтобы пользоваться интернет-коммерцией, переводим эти деньги на карты МИР. Работа над проектом шла около 2 месяцев. Опять же, так как проект он межсистемный, мы, с нашими коллегами из Национальной системы платежных карт МИР этот проект вели на протяжении этих 2 месяцев. Они оказывали нам посильную помощь в реализации этого проекта. Со своей стороны технически всю основу готовили мы. Они предоставляли нам тестовые стенды для того, чтобы мы проводили пилотные тестовые испытания для проверки корректности работы данного функционала. В общем, в целом вся наша работа построена так, что если что-то межсистемное мы, внедряем, коллеги из НСПК всегда нас в этом плане поддерживают. Также специалисты работают над проектом бесконтактной оплаты картой. Речь идет о том, что именно пин-код нужно будет вводить, чтобы мошенники не воспользовались в случае хищения карты. Именно речь идет о том, что карту просто можно будет приложить к мобильному POS-терминалу. Что касается пин-кода, мы знаем из опыта работы с картами других платежных систем, других банков, что зачастую какие-то платежи осуществляются без ввода пин-кода. Данная возможность, мы думаем, тоже будет предоставлена нашим держателям, но этот вопрос нам нужно будет, наверное, обсуждать совместно со всеми банками, ввиду того, что карта может быть похищена и кто-то может неправомерно завладеть средствами, но какой-то небольшой платеж, образно говоря, стоимости кофе или что-то в таких диапазонах можно будет осуществлять без ввода пин-кода, но это вопрос организационный, не технологический. Для данного функционала работает система фрод-мониторинга. Это технология борьбы с мошенничеством, которая позволяет предотвращать такие схемы, как кардинг, перехват данных пользователя в приложениях и интернет-магазинах, а также снятие средств с утерянных или украденных карт. Гугу Савардани, Алексей Агухава, Абхазское телевидение.